приехал на газ, читал этот контракт. Там, конечно, уже не 2 страницы было, там, я не помню, сколько, 20 листов было, 50, что-то такое. Жирная как бы книжечка. И я помню, как я пытался читать, а там, где не читал, делал вид просто, что читаю. Просто где-то какие-то моменты чуваки видят, что я там часть какую-то читаю, они такие... А вот здесь вот этот вот пункт, это значит та штука такая, знаешь, начинали разжевывать, что это не так страшно, либо мы можем изменить, а я по факту даже мог пропустить эту штуку, но я делал вид, и чуваки такие, ну, если этот пункт не сильно нравится, можем его поменять, типа в таком духе. Я тогда уже смекнул, что надо хотя бы делать вид, что читаешь, даже если не читаешь, все равно.